17 декабря 2014 года сектором Саксаанского районного отдела борьбы с экономическими преступлениями, совместно с сектором борьбы со взяточницей Криворожского городского управления, задокументирована деятельность одного из преподавателей Криворожского экономического института, который накануне проведения экзамена получил неправомерную выгоду свыше 6 тысяч гривен от студентов заочной группы обучения за сдачу экзамена, позитивную сдачу экзамена. Да, по данному факту в единый реестр досудебных расследований внесено уголовное производство по части 3 статьи 368 получение неправомерной выгоды по предварительному сговору группы лиц. Начато уголовное производство по санкции данной статьи предусматривает решение свободы на срок от 5 до 10 лет с с лишением права э, занимать определенные должности до трех лет и конфискацией имущества.